Всем привет! Сегодня мы знакомимся с новым Nissan Qashqai. Этот автомобиль през был презентован в 2021 году летом и сейчас уже доехал к нам в Украину. Официально были объявлены, объявлен старт продаж в начале января и уже принято 20 предзаказов, хотя люди еще толком не пробовали и не видели эту машину, не щупали ее. Я Максимально возможными способами познакомлю вас, расскажу, в чем его особенности, какие изменения произошли, а их очень много, и они довольно существенны. Так что разберемся. Сейчас максимально покажу вам, что в нем классного появилось, как он выглядит внутри и снаружи, что у него нового в технологической части. Расскажу про отличия. Впервые Кашкай появился в 2007 году, совершив маленькую революцию открыв путь для развития сегмента кроссоверов. Второе поколение увидело свет в 2014 году, и вот в 2021 мы встречаем третье поколение кроссовера. За это время по миру разошлось более 5 миллионов экземпляров этой модели. Начнем с того, что в габаритах автомобиль изменился незначительно. Тут прибавка в 20 мм колесной базе, что идеально вписывает его в C-класс. Высоту он подрос на 25 мм, ширину на 32 мм и длину на 35 мм. Клиренс остался на уровне 180 мм. Автомобиль построен на свежей фирменной платформе CMFC, приспособленной под электрификацию. Кузов стал жестче и прочнее, ну и легче на 60 кг за счет использования композитных материалов. Капот, задняя дверь и двери. Но при этом, добавлении всех систем безопасности, машина стала тяжелее предыдущего поколения на 6 кг. То есть общая масса его составляет 1570 кг. Танкашкай получил свежий силуэт с четкими гранями и хищным образом, V-образная решетка радиатора с алмазными гранями, фары в виде галочки и диодная подсветка. Тут установлен умный свет, который позволяет отключать выборочно световые элементы, которых тут 12, так что дальний свет клацать не придется. Классно выглядят и диски, которые есть на 19 дюймов с алмазными же гранями, в движении они будто усиливают эффект динамики. предлагают пока только бензиновый двигатель 1.3 это с турбонагнетателем и непосредственным впрыском. 150 лошадиных сил и 250, но я вам скажу, что двигатель очень хорошо себя показывает на дороге. Мне хватает его тяги на любой скорости. Причем мы ехали даже по трассе и на обгонах машина очень быстро ускоряется. Предсказуемо ведет себя и вообще очень приятно ее рулиться. Четкий руль, четкое понимание того, как себя машина поведет в следующий момент. Мне нравится ее динамика, мне ее хватает с головой. Некоторые мне рассказывают журналисты, что машина становится совершенно другой, когда отключить ESP. Да, она становится другой, более агрессивной, более веселой, скажем так. Но это на любителя. Но я не отключала ESP, я не отключала все эти программы помощи водителю. И, честно говоря, они мне не мешают право. Они мне только помогают, подсказывают, ни в коей мере не вызывают у меня раздражения. Да, здесь адаптивный круиз-контроль без удержания в полосе, но он оповещает прям таким звуком, чтобы ты пересекаешь разметку но удерживает расстояние до впереди едущего автомобиля очень толково. Можно расстояние, опять же, выставлять. Есть такая возможность. Круиз работает на любой скорости. Мне очень вообще комфортно в этой машине. Я себя чувствую в ней как дома. И не только потому, что я сама езжу на Nissan. Меня радует, что бренд настолько сильно и высоко скакнул в плане качества отделки, в плане современности салона. Нельзя сказать, что это прям вот премиум. Нет, но это сделано качественно, с душой и с чувством, да, с пониманием того, что нужно клиенту. Yes. Yes. Немножко расскажу и про салон. Изменилось полностью. Все. Вы не узнаете. Это новый Кашкай. Реально новый. Здесь другая конфигурация самого Салона сделан он очень качественно, толково, продумано, минимум блестящего пластика, везде он матовый, как будто под э, дерево, да. Мне нравится эта строчечка. Более того, в максимальной комплектации э, на фотографиях это не всегда заметно, но именно здесь э, есть вот эта кожаная обивка, причем сейчас она темно-синего такого перламутрового оттенка. Очень эффектно смотрится, очень классно и дорого. Но комплектация, конечно, тоже стоит денег. Так, что здесь есть классного нового? Новый мультимедийный экран. Новая приборная панель на 10,1 и 10, 10... 10,10 ,10 дюймов. Три э, вида э, можно настроить, три вида этой панели. Все настраивается кнопками на руле. Естественно, все классно. Круиз-контроль у тебя под правой рукой. Включается, есть лимит и есть круиз. Не перепутайте, пришлось немного поклацать. А, все очень удобно выставляется, очень толково. Здесь четко разделены все зоны. Зона мультимедии сверху. Есть кнопочки, вы можете, конечно, работать и с сенсором до да, клацать но очень удобно что ты всегда можешь переключить кнопками вывели камеру прямо сюда вот кнопочкой отдельной можно включить камеру при парковке здесь полностью 360 градусов обзор то есть камеры по кругу и четко показывает изображение камеры улучшили Действительно стало намного лучше и вечером, и днем. Качество изображения гораздо лучше. Это очень радует. Есть меню Apple CarPlay Android Auto. Кстати, Apple CarPlay беспроводной. Быстро подключается, не вылетает. Все отменно работает, я вам скажу. Это очень-очень радует. Это очень важная фишка для меня, по крайней мере, в автомобиле, когда корректно работают все системы подключения. Да? Для водителя не возникает в процессе езды лишнего хобота. Есть автомобили, где периодически случается какая-то лажа, и тебе приходится все переподключать так что мне здесь еще нравится? Широкая, широкая консоль, но при этом у тебя места и водителю хватает места, и пассажиру. Сиденье удобны С моей больной спиной я очень хорошо э, чувствую дискомфорт, сидю сидушек. То в, в Ниссанах всегда все было очень хорошо. А сейчас стало еще лучше, потому что теперь эти сиденья оснащаются не только подогревами, но еще и массажем. Но массаж вы получите только в максимальной комплектации. Так что стоит э, переплатить, я вам скажу. Регулировка электронная. Вперед-назад по высоте. Спинка регулируется. Все классно. Задние сиденья тоже комфортные. Могу сказать, что, может быть, мне коротковата сама подушка, но, в принципе, ее достаточно. Ездить там комфортно. Массаж устраивает дорога, скорее всего, потому что, несмотря на то, что здесь многорычажная подвеска и спереди, и сзади, поработали с подвеской очень тщательно, это ощущается, потому что машина стала комфортной, она хорошо едет, она хорошо справляется с неровностями. Да, конечно, периодически потрушивает, хотелось бы, конечно, меньше, но с другой стороны, если вы хотите машину, которая еще и управляется хорошо, то приходится чем-то, наверное, жертвовать, по крайней мере, нету этой зубодробилки, которую устраивает палка, задним пассажирам вывели воздуховоды, и у них тоже есть вывод, э, выход Type-C и USB. Есть задний подлокотник с подстаканниками, тоже очень удобно. Ну, в принципе, здесь легко разместится три человека. Будут сидеть плотненько, но толкать друг друга особо не будут. Делали машину чуть шире и увеличили задним пассажирам в плечах место. Более того, дверь заднего ряда открывается на 85 градусов. Увеличили и багажник. Багажник просторный. В багажнике два уровня. Пол разделен на отсеки, то есть ты можешь ограждать, выставлять этот, менять этот уровень. Ну и внизу лежит запаска. Места здесь абсолютно хватает. Я совершенно кайфую от черного потолка. И здесь черные стоечки, черный потолок, черное, большое панорамное стекло, ну либо просто черный потолок. В других комплектациях, конечно, такого не будет. Это еще один плюс в, эту, в пользу этой комплектации. Цвет, конечно, не идиодный, желтый. Желтый, и это немножечко расстроило. Зато здесь есть подсветка, которая будет выключаться, когда вы будете поднимать козырек. Так, подлокотник. Подлокотник с дополнительным отделением для всякой мелочевки. Сюда можно прятать телефон, если он, чтобы не хватать его все время. Да? Кстати, здесь есть беспроводная зарядка, потому что есть беспроводной CarPlay. И, в принципе, это логично. И очень удобно. Не надо никаких проводов. Не знаю, плюс это или не плюс, но для меня вот сейчас было удобно, что у меня провод, все подключения USB и Type-C, они все находятся в подлокотнике. Ты выводишь провод через специальные эти, такие углубления, чтобы он не пережимался. Подстаканники очень скромного размера, поэтому большой латы или кока-кола может не поместиться только в дверные карты тогда, там хотя бы немножко больше это пространство. Я прям кайфанула от этого рычага коробки передач. Мало того, что ты получаешь кайф от тактильных ощущений, он своеобразный, он имеет свой уникальный дизайн, он не повторяет там Peugeot или BMW или еще что-то. Алгоритм очень простой, понятный. Ты прям ну вот ощущаешь. И не надо вот этих всех крутилочек. Лучше быть проще, но понятно, ты включил, выключил, переключил. Паркинг нажал, все у тебя здесь. Все классно. Здесь же очень аккуратная, аккуратненькая-аккуратненькая крутилочка для переключения режимов езды. Да, здесь режимы езды есть. Эко, нормал, спорт. Это будет уже в последних комплектациях. И только с полным приводом добавляется еще режимы движения по бездорожью. Снег, грязь. Особо нужды в них нет. Спортивный режим позволяет есть переключение на коробке. Ты прям вот включаешь эску. И у тебя, понятное дело, под, под э, рулевые лепестками переключаешь скорости. Не знаю, мне не понадобилось. Есть машины, в которых тебе ну, вот, надо принудительно опускаться, чтобы ускориться на трассе, например, да, на обгоне. То есть здесь этого делать не надо. Ты вжимаешь педаль в газ, и машина прям выстреливает. Тут же. По поводу шумоизоляции. Машина стала тише. Значительно тише. Двигатель практически не слышно. Просачивается звук от работы подвески в салон. Иногда он даже мешает. На скорости свыше 100 км в час начинает, конечно же, свистеть немного за окнами. Музыка, кстати, здесь очень толковая. Не скажу, что прям вот подарок для меломана, но очень приятная, можно настраивать. Я особо не возилась, это уже в процессе длительного тест-драйва проверяется, пока мне все понравилось. Я бы, наверное, только изменила расположение кнопки запуска, потому что мне, например, приходится до нее тянуться. Были несколько раз даже, я запускала машину, то есть я нажимаю на тормоз, запускаю двигатель, а оказывается, я недостаточно сильно нажала, и машина вроде как все включилась, да, а двигатель не запустился, и мне приходится нажимать еще раз, чтобы двигатель запустился. То есть для меня это лишнее действие. Итак, автомобиль полностью преобразился. Мы разобрались, что у него новая платформа, и перспективу, я думаю, что этой машины в нашей стране очень много, потому что машина не только доказала свою надежность и практичность в наших условиях, да, украинских, но его еще и любят за комфорт, а здесь он просто на голову выше. Да, конечно, ценник высокий, но при этом тот тот кайф, который дарит этот автомобиль, я думаю, что стоит этого.